к войне очень плохо отношусь. Что думаете в дальнейшем? Как нам быть? Вам как быть? Вам уже, по-моему, давным-давно сказали, как вам быть. Жить вы не хотите. Ну, каким образом украинцы должны здесь спокойно? должны делать, чтобы быть спокойным. Ну, 14-го людей на Донбассе убивать. Зачем? Убивали. Если вдруг они Сели для себя, работали, не, не мешают. А почему должны украинцы убивать их? Зачем? Какой интерес у них имеется? Так вот и я пойму, зачем они убивают. Вся страна сумасшедшая. Прямо пошли убивать Донбасс или Луганск. Зачем? Ну вот смотрите, в Крыму, в Крыму были российские, правильно? Да. Не пошли Крым освобождать. А пошли на Донецкий улан, вас там сиськи, почему так? Ну не знаю, почему они что это Донецкий граждане Дончане что сделали, что для они разозлились и пошли убивать. Как вам кажется? Они не да Мне не, не кажется, я сепаратизм. знаю точно, почему а это, а случилось. это случилось. А вам во... они там создали сепаратизм. Но ну, вы же поступили с чеченцами таким же образом, более хуже, чем, например, химич. Подождите, Донецкая и Луганская Народные Республики не хотели выходить из, из, состава Украины. Они подписали решение, по которым они должны были остаться в составе Украины. И зачем должны составить, если они не так в Украине были? Почему они должны подписаться договор? Вот вы в они, они не хотели, вот вы услышите, пожалуйста, На Самаду произошел антиконституционный переворот. И люди с этим не согласились, так бывает. Когда в стране происходит революция и свергают власть незаконно, случается гражданская война. Это всегда, вы почитайте, в истории то же самое было. Я, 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 я вас понимаю, вот тоже... Когда вот в Кремле только произошло... Э, даже обстреляли э, Думу, Чеченцы быть в составе такой страны, которая разрушает СССР, а Чеченцы просто а как, да, хотели? Хотели. как это они хотели? В 2003 году прошел референдум, где Чеченская Республика пресс проголосовала, что они на будут в составе Российской Федерации процентов населения проваливал. Люди вот протестовали в результате гражданских протестовал. Ну, Дуда, глава Чечни. Международный террорист. Ну это вы. А теперь... международный террорист. Удугов, международный террорист. Нет. Я вам могу фамилии дальше продолжать называть. А Украина? которые наши брат братушки родные лечили в Крыму 1994 -го года и, за, и на запросы России и на запросы э, Организации Объединенных Наций, а террористов. Они не выдавали этих территорий. Почему, а почему скажи? вдруг граждане России стали террористом для Россиян? Граждане Чечни, почему вдруг стали для россиян? скажите пожалуйста человек который захватывает дом и требует за это выкуп это кто такой а что у нее я не оправдываю от терроризма человек вот... который захватывает дом роб... бук... вооруженным бук... способом бук... убивает людей бук... и требует за это выкуп кто бук... это бук... такой кто не это, оправдываю, что это терроризм. А он... нет они... вы скажите кто, кто террорист скажем а, это террорист? Да, Ничего это... себе, вы так поняли. А как вот, так относится, вот недавно буквально в Москве были убиты военные чиновники, которые воевали в Украине, или, э, пропагандировали Украину, то есть войну, их тоже взорвали в джипах, даже в домах, не знаю, одного даже армянина взорвали. Ну, украинский... Ну, это терроризм. Это терроризм. Убийство человека опасным способом. Общий опасный способ. Это что? Ну, это да, заложение я взрывчатки. нос взрывчатки. Вас подрыв. А правильно? А как э, тав, вы смысле того, что вот из-за сахар, хранения межконтинентальной ракеты, вы над грозным, над рынком... Над, э, розного, еще если... тогда. А, это считается... Вы информацию берете. А вы не знаете? Вы не Межбаллистическую да, меж... между... межбалли... оправдываю... ракету. Другого... По рынку? Да. Надо... Вы... да. откуда, да. вы, вы можете доказать мне это? Или это просто ваше... Как это вообще? Это весь мир знает. И, и тем... тем... Граждане России не знаете над Гроз... над э, рынком Грозного взорвался межконтинентальный ракет над над, база... над рынком, они а не, не прямо попадание, а просто над г... погиб побольше людей. А это тоже двое. Мы тоже тоже не. взял информацию? А вот действительно об этом? Вы это ну, прост... Прост... Откуда я знаете эту время информацию? Время я знаю, что это И ракета выпущена из этого востока. Еще раз, услышите меня? Вы взяли эту информацию. Это я была доступна всем.